Ничего так не радует человека, как дождь. Ну, я бы так точнее сказала, лужи. Да куда хочешь, туда и пойдем, конечно. У меня только вот один вопрос. Где взять сапоги, которые до ушей? Так я тебе не трогаю. А зачем ты в траву сел? Там же мокро. И дождь идет, Цит. Просто волшебный дождь. Я не знаю, оделась сегодня первый раз в сапоги резиновые. Я не ожидала, что это так круто.